Мы с Вовкой Абрамушкиным разучили песню без слов собственного сочинения. Разучи, давай споем, решил Вовка. Только мы запели, кто-то застучал по батарее. А потом вышибли дверь и вбежали вооруженные соседи. Держись, ребята! Наперед отважно кричали они. Помощь идет! Кого здесь мучают и убивают? Да никого здесь не мучают и не убивают, сказали мы с Вовкой и отправились во двор. Сели на скамейку и запели песню без слов. Что началось? Завыли сирены, во двор одна с другой въехали 12 машин скорой помощи, а за ними пожарники и полиция. Пойдем отсюда, сказал я Вовке. Песню спеть спокойно не дадут. Мы отправились на пустырь за железной дорогой и под грохот приезжающего поезда запели песню без слов. Минуты две ничего не происходило. Затем небо загудело, и на пустырь одна с другой начали опускаться летающие марсианские тарелки. Держись, ребята! Окружили нас зеленые и оранжевые марсиане. Помощь идет, мы вас не дадим, мы все слышим. Командир марсианского десанта взял под козырек и обратился к нам с Вовкой Абрамушкиным. Что случилось? Зачем вы назвали? Да ничего такого особенного, переглянулись мы с Вовкой. Первый в истории межгалактический контакт. Вот здесь, на пустыре, за железной дорогой марсиане полетели. Вовка достигчиво улыбнулся и добавил: в честь этого важного события мы вам сейчас споем песню без слов собственного сочинения.